Мы до душевни, мы же с периферии. Олег, я тебя от всей души поздравляю с твоим 17-летием. Неугасающего задора. Активной АЖП. 50 рублей. 50 женщин. 50 бутылок. 50 миллионов долларов. 50%. 50 пальцев на руках. Пирог с 8 свечками. День рождения — это очень здорово. День рождения — это праздник для всех. День рождения — это нечто. День рождения — это праздник души. Культурная столица — это где живет Олег. Культурная столица — это столица, где культуры много. Это Олег Грабко. Человек, который рулит. Самый главный человек. Продюсер — это моя мечта. Я мечтаю о продюсере. Глаза день рождения — это дата знаменательная. Чтобы не было прямых линий в жизни, а были зигзаги. День рождения — это много друзей вокруг. Когда ждешь чего-нибудь и не дожидаешься. Поздравления. Душевные слова. Отличное настроение. Друга рядом и текилу. Все творческие люди живут в Питере. Им там хорошо дышится, и много хороших идей приходит в голову. Питер — это, да, это столица культуры России. Дорогой юбиляр, в этот солнечный питерский день, как всегда, льет дождь. С днем рождения, дядюшка Олег. Незнакомый мне далекий гражданин в спортивном костюме. Будь счастлив. Поздравляю, здоровья. Пух. Сибирского здоровья. Кавказского долголетия. С высоты твоих лет мне в 50 посмотреть на то, что я сделал, и быть довольным, так же, как тебе сейчас за столом рядом с друзьями. Чтобы окружали только талантливые люди и верные друзья. Олег, я хочу, чтобы еще столько же. Все у тебя еще, Олег, впереди. Главное, чтобы мы были с тобой рядом. Ну, не расстраивайся, да, это не главное, но ты не расстраивайся. Светлое, такое же, как питерское небо. Такое же чистое, ясное и прекрасное. Еще много в нем будет изысканных тучек в виде музыкантов, которых ты разыщешь как самый главный профессионал в нашем музыкальном шоу-бизнесе. Олег, будь всегда. Олег, я желаю тебе, чтобы вокруг тебя не угасал этот водоворот событий, в котором ты постоянно находишься. Желаю, чтобы и даже в 50 лет выражение «секс, наркотики, рок-н-ролл» было для тебя актуальным. Музыка нас связала. Будущее – это настоящее через некоторое время, вот и все. Больше панк-рока. Я заслушалась и подумала, что через 50 лет он будет думать иначе. Музыку надо делать погромче. Поздравляем!